Что вы скажете мне теперь на это? Провод ШВВП запрещен для скрытой проводки. И если у вас за потолком был установлен провод ШВВПшный, и у вас произошло возгорание, страховая откажет вам в выплатах только из-за того, что вы установили этот провод, который дешевле на 20 рублей. 20 рублей. И просто отказ в выплатах. Обязательно ставьте только кабель ВВГ. Не слушайте никаких там суперэлектриков, там потолочников. Только ВВГ. Только ВВГ.